Если вы проектируете фармацевтические трубопроводы, где важна стерильность, вам нужен аппарат, на который можно положиться. Орбитальный сварочный аппарат Tate обеспечивает сварку без мертвых зон, внутренних заусенцев и рисков образования биопленки. Он полностью совместим с требованиями CIP/SIP и подходит для валидации по GMP. Автоматизация исключает человеческий фактор и снижает вероятность брака. Tate — это стабильность, безопасность и документированное качество. Свяжитесь с нами прямо сейчас и начните с надежной сварки.